Как неоднократно говорил наш президент, СВО формирует новую элиту общества. Есть бойцы на передовой, а есть не менее, если не более важные герои. С одним из них и встретилась наша корреспондент, а не какая-нибудь там корреспондентка, Кристина. Здесь, в обычной сталинской квартире, живет гений современной русской словесности. И творит он в самом актуальном жанре – доносы. Расскажите, как вы пишете? Знаете, здесь, как и в любом другом искусстве, все через личные переживания. Ведь вдохновение, оно везде. Где-то в толпе мелькнет желтая шапка и синяя куртка. Где-то в супермаркете песня заиграет на английском. А где-то приходится подключать фантазию. Например, смотришь, как твой сосед заехал на новенькой иномарке и задаешь себе вопрос. Может ли этот человек быть изменником Родины? Конечно, может. А как вы определяете, на кого написать донос? Знаете, иногда садишься писать и не идет. Думаешь, это все не то, это максимум условка. А иногда ты вообще чаще стараюсь писать про обычных людей. А про кого пишете чаще всего? Много пишу о маме. Все-таки мать – это святое. Согласна с вами. Спасибо вам за интервью. Пожалуйста. А завтра я приглашаю вас на пару чашечек кофе. Да. Вы знаете, я занята. Это ваше дело. Она занята, разумеется. Хотя я подумаю. Подумайте. Вы подумайте.